Только посмотрите на эту красоту. У нас идет снег. Я наконец-то забрала свою посылку, которую долго ждала. Вот. Сходила в магазин, купила Коди поводок. Дома обязательно покажу вам. Купила вкусняшек для видео про вкусняшки. И так хочу погулять здесь. Здесь просто прекрасная погода. Несмотря на то, что я здесь уже живу 3-й год, я не могу нарадоваться зиме. Я просто обожаю зиму. Несмотря на то, что минус 30 на улице, мне все равно. Отморозятся руки. Но я должна вам это запечатлеть. Потому что зима в Сибири — это самое прекрасное время. Вот серьезно. Я никогда в жизни не могла бы подумать, что 3 года я проживу здесь, в таких морозах, что я буду носить уги. И что я буду мерзнуть в минус 30. Как истинная крымчанка могу заявить о том, что Сибирь — это прям супер. И если вы хотите куда-то поехать отдохнуть, покататься там на лыжах и все тому прочее, в Сибири все это есть. И в Тюмени тем более. У нас здесь есть офигенный курорт, куда все приезжают, катаются на лыжах, купаются в горячих источниках. Типа такая пропаганда, да, Тюмени? Мне никто не проплачивал, это не реклама. Просто здесь очень красиво. И все, кто меня смотрят, уже давно смотрят, вы все прекрасно знаете, как я люблю зиму, как я люблю вообще эту погоду. Я обожаю снег. Смотрите, снег идет. Это просто супер. У меня отмерзла рука. Все. Я вам еще покажу свой парк любимый. Сейчас мы до него дойдем. Кстати, дети валяются в снегу. Им все равно, что минус 30 на улице. И мне тоже все равно. Супер. Вы посмотрите, какая красота. Вы только посмотрите. Ни единого человека на улице. Только Алена. Шляется, не пойми где. Посмотрите. Помните это озеро? Здесь плавали уточки. А теперь здесь катаются дети, кстати. Посмотрите, какая красота. Блин, у меня рука не согрелась. Очень холодно, а еще здесь очень скользко. Здесь просто зашибись. Конечно же, мой драгоценный и любимейший парк. Как я по нему скучаю. Вы себе представить не можете. Посмотрите, какая красота. Вы только посмотрите. Хотите посмотреть на мою руку? Она уже вся обледенела. Посмотрите. Ни единой души, опять же. Минус 30. Кто будет выходить на улицу, кроме меня? Посмотрите, какая красота. Это просто великолепно. Тут хочется кричать от радости. Я не знаю. Вы не представляете, какая я счастливая, когда идет на улице снег. Я как маленький ребенок ему радуюсь. И это просто великолепно. Напишите, кто из вас тоже любит снег и тоже ему радуется, как я. Как ненормальная. Нормальные люди сидят дома. Никто никуда не выходит, потому что на улице пипец как холодно. Только одна Алена шатается тудой-сюдой. Сейчас бы Коденьку взять, здесь с ним погулять, побегать. Но нам до этого парка очень далеко с Коденькой. Коденька с ножками не дойдет, маленькими, красивыми. Посмотрите, какая красота. Просто лепота. Правда? Как же я вам не покажу свою любимую аллейку, на которой я любила гулять. Посмотрите. А у нас, кстати, закрылся вон тот Дикси. Ну, точнее, он закрывается. Я в этот магазин часто любила ходить. Наверное, был мой самый любимый магазин, потому что он рядом. А сейчас он закрывается. Я там кое-что купила. Вот, он там весь такой, там переломанные стенды и все тому прочее, но он еще работает. Купила Коде 2 мячика, как всегда. Сейчас стою, жду, кстати, уже не так холодно. Просто у меня руки согрелись, поэтому не так холодно. Смотрите, какая красотища. 2 hours later. Я взяла Коди, это, во-первых, 2 мячика, он уже хочет с ними играть. Да, все, вы больше этот мячик не увидите, он его унес. Сейчас он, может быть, выплюнет. Покажу вам. Вот такой красивый один и вот такой красивый второй. Они такие на ощупь не гладкие, а более, не знаю, они матовые. И поводок я Коди взяла. Это вот такая цепочка. Я давно о такой мечтала, можно даже сказать. Я вам всегда говорила, что хочу Коди цепочку. Длина у нее, у этой цепочки, вот, метр. Нет, даже 2, ну, в общем, метр, да, как тут написано. Вот, такая обычная ручка и вот такая цепочка. Давно такую хотела, во многих магазинах искала, были они только золотые. Зачем мне золотая, если у меня Коди мальчик?
Как бы у него серебряная цепочка, карабинчик нормальный. Вот. Собственно, все. И мячики. Погода на улице шикарная. Я сейчас покушаю и пойду с Коди гулять. Там я. Привет! С Коди будем собираться гулять. Посмотрите, как сидит Себастьян. Он так сидит постоянно. Ой, он очень устал. Он мылся. Он помыл себе руку, немножко живота. Вот. Коди там снова мячиком играется. У меня здесь мои шарики красивейшие стоят. Красивущие. Вот. На улице продолжает идти снег. Но может быть завтра... О, господи, Себастьян икает. Может быть завтра пойдем пофотографируемся в таком красивом снегу. Себастьян вымыл свои ножки. Да, Себастьян? Да. Вот. Коденька сейчас пойдет с новым поводочком гулять. Могу сказать из плюсов, то, что мне достаточно удобно с этой ручкой. Минус то, что этот поводок намного короче, чем у него был прошлый. Мы тут ждем лифт, как обычно. Мы дождались лифт, и мы уже едем. Все, мы сейчас будем ехать. Коди, что там у них? Спасибо. Минус 4 этаж у нас был. Вы слышали? Минус 3 этаж. Что жутко страшно ехать в этом лифте. 4 этаж. Вот вы видите, насколько я боюсь ехать на этом лифте. 1 этаж. Господи, у меня скоро будет нервный срыв. Вот серьезно. У меня будет невроз от этого лифта и от всего. Надеюсь, мы приехали на первый этаж. Так, Коди, не тяни меня. Все. Вот у нас супер красота, супер снег. Коди тут обязательно должен пописать, конечно же. Пойдем? Пойдем. Снега куча. Коди сейчас побежит по снежочку. Смотрите. Вот, все, мы бежим по снежочку. Обязательно в самый сугроб надо залезть. Смотрите. Метель. Я забыла надеть капюшон. Цепочка моментально превратилась во что-то очень железное. Коди копает ногами. Пошли в снежок бегать. Ой, где ты? Боже мой, где ты? Вот ты где? Давай, идем сюда. В снежочек. Мы идем в снежочек. У нас прям снежок. Сейчас мы будем здесь бегать. Побежали по снежочку. Давай, бежим. Бежим в снежочек. Иди сказать, скорее в снежочек. Сейчас я буду бегать. Иди ко мне. Иди скорее, беги. Беги скорее ко мне. Иди ко мне. Иди скорее. Иди к маме. Вот как мы бегаем. Фу, как воняет бензином. Не забыть зацепить вот эту штучку. Очень много снега. Нас чистят. Скажи, а я уже весь в снизочке между плотью. Иди на маму. Ходи. Нет, не уходи. Не уходи от меня. Он от меня никуда не уходит. Это снега у нас много. Насыпала в том момент, как я пришла. Еще кучу насыпано. Фу, как воняет, блин, этим... Я не знаю, чем, бензином. Соляркой прям очень воняет. Наши следочки. Я хотела почистить эту машину. Типа, давайте почистим ноги. Коди, ну спасибо, что меня закопал. Коди закопал мои ноги. Ой, Коди! Надо все везде пописать. Надо везде пописать. Ой, смотрите, там писюля гуляют. Тоже какие-то. Мы сейчас с писюлем гулять точно не будем, потому что писюля ушли. Вот тут одни остались. Ходи, беги сюда, тут чистый снег. Беги сюда. Скажи, никуда не побегу, буду тут лизать, мама. Все, я буду лизать. Шок продолжает идти.
приятно. Ну, опять возле дерева нужно покисить. Ну, конечно же, как же не покисить возле дерева? Это же святое. Сегодня у нас будет, кстати, съемка 2 видео. Первое видео — это вопрос-ответ. Вы там понаписывали вопросиков уже. Второе видео будет про вкусняшки. Так что сегодня буду снимать 2 видео вечером. Благо у меня есть свет теперь. У меня есть кольцевая лампа, и теперь я могу снимать видео вечером. С нормальным освещением. Хочешь, куда идем? Идем нахрен домой, мама. Холодно. У тебя ножки замерзли уже, да? Скажи, уже да. Уже же миллиард раз прописывать надо. Покопать ножками. Пойдем? А то машинки. Ой. Ходи, не беги ты так сильно. Ой, весь в снегу. Я тоже вся в снегу. Сейчас откроем наш супер-мега-домофон. Ой, ой, очень скользко. Коди весь снежочки. Замерз. Я тоже. Представить не можете? Я сейчас боюсь ехать на этом вонючем лифте. Коди, может, мы не поедем на лифте? Я не хочу ехать на лифте. Сказала, мне все равно, мама, на чем ты хочешь ехать? Нет, сказать, быстро пошли на лифт. Пошли по ступенькам. А? Коди, пойдем по ступенькам. Скажи, ну пошли, пошли. Скажи, ну дольше, чем 2 пролета я не пройду. Пошли. Какой хороший мальчик, он пойдет с мамой по ступенечкам. Вряд ли он до 9-го дотопает. Максимум до 3-го. Пошли еще дальше. Дальше надо идти. Пойдем. Скажи, мама, я тебя убью за это. Давай, поднимайся. Давай. Поднимайся. Я уже устал, не хочу. Давай. Ну давай, последний, дальше я тебя донесу. Давай. Еще 1 раз. Пошли. Давай. 1 разочек. Скажи, не пойду я никуда. Пойдем. Забери меня на ручки. Все, короче, буду брать его на ручки, увидимся с вами дома. Но это не точно. Ну вот мы и дома. Вот Коденька, он только что помылся. Ну, мы там вымыли штанишки. Вы все знаете, что у нас грязные штанишки, и нам их надо мыть. Вот, поэтому вот мы здесь с грязными штанишками сидим. Да? Точнее, не с грязными, уже с чистыми штанишками, просто мокрыми немножко. Должен меня обязательно понюхать. Это моя радость. Все, мы будем сохнуть. С вами увидимся попозже, наверное. Нужно подоставать Себастьяна. Как же без доставания Себастьяна, да? Да, скажи, я хочу залезть на подоконник, и там сидит Себастьян. Надо как-то его пройти. Скажи, а пройти его можно только с помощью мамы. Тут все выкопал уже. Смотрите, какая у нас красота. Снег продолжает идти. Скажи, а я погуляла уже. Я уже погуляла. Скажи, я уже гуляный. Моклый весь, вот немножко. Скажи, сегодня подсохли штаны и попа. Еще не высохли, все моклые. Скажи, ну зато погулял. Побегали немножко. Замерз. Лапки замерзли, быстренько пошли домой, поэтому. Вот так. А здесь Себастьян сидит. Грустит. Че грустишь?